Случалось ли у вас, что вы говорите, повторяете, но вас не слушают, не слышат и не хотят слушать? Каждая женщина проходит через данную ситуацию, но в семьях это очень частое явление. И сейчас пришло время изучить новые инструменты, которые помогут вам получать желаемые результаты без слов. Именно получать, не добиваться, не выбивать, не вытряхивать, а получать желаемые результаты. Добрый день, меня зовут Юлия Бахтина, я являюсь основателем Академии развития женской харизмы, женским коучем, имидж-экспертом. Я помогаю женщинам стать легкими, научиться слышать себя и слушать себя, исследовать своему внутреннему зову, стать уверенной в себе и в своих действиях, и также пробудить тот самый внутренний творческий источник, который и является той самой энергией, внутренней силой и состоянием счастья. Я приглашаю вас в марафон «Искусство влияния без слов», где каждый день вы будете получать новые интересные задания, расширять свои знания и нарабатывать новые навыки, раскрывая новую себя, отполировывая и оттачивая новые грани такого прекрасного бриллианта, как вы есть на самом деле. Что же вас ожидает в марафоне «Искусство влияния без слов»? Мы с вами будем работать над внешним видом и психологией имиджа. То есть вы начнете понимать, какую информацию несут разные стили в одежде, в прическе, в макияже, и в каких случаях их уместно использовать, а в каких случаях лучше не применять. Мы отработаем состояние внутреннего спокойствия и принятия ситуации. И я уверена, что данное состояние вам очень понравится. Вы начнете видеть истинную причину событий и поведения людей. Это, в свою очередь, даст вам внутреннюю уверенность и понимание того, что происходит, и также принятие нужных и правильных решений в данный момент. В вашей жизни станет больше радости. Мы будем учиться ее проявлять. Да-да, вы будете учиться проявлять радость и ее замечать. Вы перестанете бояться быть сексуальной и привлекать внимание и взгляды мужчин. Ваша сексапильность начнет раскрываться, ваше тело будет раскрепощаться, и ваш разум начнет освобождаться от ненужных вам запретов. Вы начнете получать удовольствие от того, что вы делаете, и от событий, происходящих в вашей жизни, даже если это не очень приятные события. И, может быть, вполне возможно, в какой-то момент вы скажете: опять проблемы, и будете получать от этого удовольствие. Вы позволите себе быть маленькой девочкой и неприступной королевой, спокойно говорить «нет» и восторженно и радостно говорить «да», заявлять о ваших желаниях, заявлять о ваших хотениях и испытывать при этом внутреннее спокойствие и удовольствие. Вы будете учиться у пятилетних девочек, и одновременно вы станете примером для подражания для других людей. Ваш голос станет манким и будет привлекать внимание мужчин, пробуждая в них фантазии и мечты. Вы научитесь действовать нестандартно, креативно и непредсказуемо, и вам не нужно будет больше повторять много раз одно и то же, пока вы не перейдете на крик. Вас начнут слышать и прислушиваться сразу к тому, что вы говорите, или делать то, что вы просите сделать других людей. Вы начнете находить радость в любом событии, происходящем в вашей жизни, разовьете свое чувство юмора, которое будете использовать в ваших отношениях. Вы станете мудрее и начнете задумываться над вашими стандартными реакциями на определенные события. К сожалению, в данном маленьком видео не рассказать обо всем, что вас ожидает в данном марафоне. Это очень важная информация, которая собрана на протяжении моего очень большого опыта и практики, работы с моими клиентами, личных наработок. И данная информация, которую вы будете получать в марафоне, вы ее не найдете нигде,
потому что это очень точечные, тонкие моменты, которые нужно прожить, проработать и сделать определенные выводы. И этим я буду делиться с вами. Ну а вы, в свою очередь, будете отрабатывать в своей жизни и открывать новый источник, который будет помогать создавать вам нужные вам отношения и получать радость от любого проявления, которое происходит в вашей жизни. Буду рада видеть вас в марафоне. До скорой встречи. С вами была Юлия Бахтина.